Короче, гуляю я по району по своему. Ну и замечаю вот это. В общем, хожу по трубам и замечаю вот это. Прикиньте, труба течет, офигеть. Я, кстати, трогал воду. Она не кипяток. Вода теплая. Вода теплая. Вот, походу, у нас протекают трубы на районе. В общем, всем привет, с вами я Андрей Черняк. Сегодня, конечно, видос на 29 не получился. Ну, просто из-за погоды. Потому что погода фиговая. Но мы с Пашей, в общем, решили разжечь тут костерчик. Кстати, в том же самом месте, где мы жгли 3 месяца назад с Матвеем. Вот это у нас уже вторая часть по костру. Можно, в принципе, нихера. Дымовуха нахуй. Блин, офигеть. Блин. Ебать ты ничего. Ты посмотри на мост просто. Ты понимаешь, мы мост заполнили. Ой, ба. Нет. Ну он потом туда он потом на улицу начнет. Ты понимаешь? Он потом на улицу будет выходить. Но он чуть-чуть будет выходить. Нифига себе. Дымовуха просто вот тут, вот, везде. Мы весь мост заполнили дымовухой. Офигеть. Матвей, извини, что жгем без тебя. Просто мы подумали, за 2 недели могут картонки украсть. Понимаешь. Но мы еще новые найдем. Так что не парься. Так что, Матвей, не парься. Я помню, как мы с Глебасом накочегарили, где автостоянка там, одноэтажная заброха. Мы там с Глебасом накочегарили, вся заброха в дыму была. Мы просто Богдана позвали, он обалдел. Жалко, тебя с нами не было. Смотри, мост заполняется просто. Офигеть, туман. Как туман. Просто сесть. Пах, сядь и просто посмотри на... Сядь и посмотри на дым. Вот на тот. Как небо. Это как небо выглядит. Как облака. Все горит. Все горит. А досточки не хотят. А картон хочет. Ну, этот картон сгорит, а доски упадут. Это 1000%. Сейчас картон сгорит, и доски просто упадут. 3 доски эти упадут. У меня 2 жиги, короче. Офигеть. Ну, кстати, у меня уже, если что, другая жига. Той, в которой я в первой части снимал, она уже закончилась. У меня вот такая есть. Чё? Да пофиг. А меня уже полили. Мне ничего не говорили. Мне ничего за это не было плохого. А где это, не сосульки? Погоди, я еще кое-что чекну. Меня вот это что-то смущает. Что это? А, это ветки, это корни. Я думал, это сосульки висят. Охереть хотел. Паха, ты знаешь, что? В Шерегеше снег лежит. Мои родаки в Шерегеше были, там снег лежит. Нифига мы надымовили. Посмотри на это просто. Я не понимаю, как мы с Матвеем жгли, не было вот столько дымовухи. Вот с Матвеем жгли, вот где дымовухи меньше было. И огня было больше. Огонь прям такой высокий был, я помню, один раз. Фу, что-то... Тебе не кажется, что дофига дыма? То же самое. Но если вот сюда пойти, вот сюда иди. Сюда иди. Вот тут иди, тут меньше. Дым вот там вот весь. Вот тут меньше. Что-то мы прям дымовую шашку сделали. Ну, в принципе, вторая часть должна быть типичнее первой, так что вот. Мы определенно под мостом сделали эпично.
Да. По-моему, доска горит. Одна доска горит. Пахан, короче, доска одна горит. Да? Ну вон. Нихуя. Имба наконец-то загорелась. Ну, пока Ты только ебать, одна. нихуя не горела и наконец-то загорелась. Ну, нагрелась, наверное. А может, она влажная была, хотя они сухие, не особо. А на улице тем временем уже солнце. Ё-моё. Ну мы нафигачили, конечно, дела. И смотри, он под всем мостом чисто. Я знаю. Он просто там. Он на улицу выходит, по-моему. А прикинь, если на улице его тоже дофига. Вот туман. Скажем, кто-нибудь подумает, что это туман, в принципе. По вечерам же всегда туманчик. И прикинь, ты сейчас жгешь, и они так обламываются там вообще. Мне кажется, они вообще... Мне кажется, доски что-то как-то не работают. Какие-то плохие доски. Нихуя не жжется. Плохие доски, видимо. Это тоже, кстати, потушилось, которая горела. Чуть-чуть подпалилась. Ебать, она горячая, у меня фиолетовая зажигалка. Сейчас я желтую достану лучше. Блин. Сейчас желтый. Это просто... А прикинь, если бы это торнадо был бы. Прикинь, если бы из дыма торнадо получился бы. Пиздец было бы. Ёкалы мене. Не, по-моему, в первой части меньше намного дыма было. Да, по-моему, да. В той части огня было много. Нет, огня было много, но меньше дыма. Мы все заполонили, мы весь мост, по-моему, заполонили. Офигеть. Тихо, тихо, тихо. Ебать, это пожарка или это полиция? Погнали туда. Это пожарка, по-моему. Тихо, тихо. Блять, это пожарка. Это пожарка. Ебать. Тихо. Она приехала? Нет. Блять, это пожарка. Че, куда валим? Сука. Может, туда? Давай, все, посел. Она вроде уезжает. Не, уезжает. Все погнали. Погоди, я снаружи посмотрю. Давай я снаружи посмотрю, что по дыму. Будь внизу. Я что-то боюсь. Блядь. Капец. Там хера. Там даже до хера. Пожарка уехала. Бляха. Там даже на улице пиздец. По-моему, надо съебывать. Там такой пиздец на улице. Вот тут посмотри, что. Емамы разожгли. Это по звуку это была пожарка, но она уехала. Она туда уехала куда-то. Блин. Потушим, что ли? Не, пусть догорит, я не знаю. Да ебать, если ты говоришь на улицу, пиздец у нас. И это уже понятно, что из-под моста это идет. А если мы из-под моста выйдем, нам Может, свалим просто? Может, туда на трамвайку свалим и все. погнали на трамвайке. Блин. Всё, пошли, похуй. Я же тебе говорю, погнали на трамвай. Нифига, тут течет мост. Тут мост течет. А откуда, блин? Ну, просто... Ну, короче, такой пиздец. Капец, мы кочегары. Мы просто тут все накочегарили. Просто посмотрите. Тут все задымовило. Задымило. Я в афиге. Ебать, мы кочегары. Ну, в принципе, по логике, вторая часть должна быть эпичнее первой. Мы сейчас на трамвайном мосте. И вон там мы накочегарили. Мы сделали небольшой костерок А он стал и сделали зато большой дым. большой дымок.